Здравствуйте, дорогие друзья! Снова с вами Печстрой, Константин Половинкин. И совместная работа с Виталием Леонидовичем Кострюковым. Это камин, классический камин. Ну, не совсем классика по топке, немножко отошли, но визуально такой из кирпича. Классический камин, так скажем, продолжение помещения. Заказчики непосредственно сегодня происходила сдача. Буквально 10 минут назад, да. Приняли объект. Мы с радостью хотим поделиться с вами этой информацией, показать этот камин. Камин, так скажем, совместный проект еще непосредственно с самим заказчиком, который внешнюю часть предлагал. Здесь отделка камнем и выбор кирпича. Здесь тоже отделка камнем, нижняя полочка. Это его предложение. Мы с его помощью подготовили. Сначала модель отрисовали, а потом уже воплотили в жизнь. Этот камин очень хорошо вписался в помещение. Помещение довольно-таки просторное. И камин, он, так скажем, является продолжением этого помещения, поскольку он в глубину небольшой, получился буквально 43-45 сантиметров от стены, это не считая эту части полки. Сам он довольно-таки 1,5 метра в ширину. И очень красиво, гармонично смотрится. Все довольны, мы в том числе, как исполнительные. Нам очень понравился этот проект. И заказчик тоже довольны, поэтому все счастливы. Уже, так скажем, созерцаем, как горят дрова. Поэтому, если что, кому-то понравится, потребуется камин, печь, другой отопительный прибор, обращайтесь к нам, поможем, подскажем, бесплатно проконсультируем. Печстрой.